канале Turkey Space. И сегодня мы вас погрузим в легенды Стамбула. Итак, первая легенда про залив Золотой Рог. Вы можете его наблюдать. Он как бы переходит плавно из Босфора. Так как же он образовался? Давайте я вам поведаю эту интересную легенду. Бог Зевс согрешил с Ио, дочерью аргосского короля Инакоса. Однако, зная мстительный характер своей жены Геры, он превратил свою возлюбленную в корову, чтобы спрятать ее. Однако Гера прознала про любовницу Зевса и наслала на нее великана Аргоса, у которого было 100 глаз. Зевс, узнав об этих злоключениях со стороны своей жены, приказал Гермесу спасти Ио. И тот, в свою очередь, усыпил этого великана Аргоса и отрубил ему голову. Однако Гера не сидела сложа руки и украсила хвост павлина глазами Аргоса и наслала овода на Ио, которая была в виде коровы. Овод постоянно жалил Ио и гнал ее через разные страны и континенты. Ио, убегая, переправлялась через Босфор. Так образовалось слово «Босфор» от двух слов «бык» и «проход». И получился Босфор. Пытаясь отогнать овода, Ио очень сильно мотнула головой своим рогом и таким образом прорубила землю. И образовался вот такой пролив «Золотой Рог». А чего же пошло такое название, как «Золотой Рог»? У этого тоже есть аж три легенды. Первая легенда, что золотым его назвали благодаря тому, что вода приобретает золотой цвет во время заката солнца. Вторая легенда гласит, что при захвате османами Константинополя они прятали все золото как раз в этом самом Босфоре. Однако это больше легенда выдуманная. Однако еще греки называли этот пролив Хризокеракс, который так и переводится как «Золотой Рог». Но есть еще и третья легенда, которая гласит, что на одном из побережьей залива находился золотой бык, который раз в год издавал мычание. И император Маврикий, чтобы спрятать этого золотого быка, погрузил его в Босфор, который, согласно этой легенде, до сих пор, возможно, и томится на днах или этого самого пролива. Так что выбирайте для себя ту легенду, которая вам больше интересна, а мы вас погрузим дальше в интересные истории, связанные с этим старым городом Стамбул.